19 октября по улице Магистральной на участке общей площадью 60 квадратных метров частично отремонтировали автомобильную дорогу. Работы производились коммунальным предприятием Дорожно-эксплуатационного ремонтно-строительного управления Красноужского городского совета. Для этого задействовали около 20 сотрудников предприятия. Ремонт провели поэтапно. Фрезеровали, вычищали, выдували, затем подстилали слой щебня, укатывали, пропитывали смолой и укладывали асфальт. Спонсорами стали предприниматели города, которые внесли благотворительный взнос. На эти деньги приобрели 30 тонн асфальта и все необходимое для ремонта.